Что такое храп? Храп – это звук, который возникает при прохождении струи воздуха по верхним дыхательным путям. И самая частая его локализация – это мягкое небо. Мягкое небо колеблется, вибрирует и возникает звук храпа. Но иногда бывают ситуации, когда колеблется не только мягкое небо, но и в целом все стенки глотки и даже иногда надгортанник может вызывать храп. Любой человек может храпеть. У нас есть несколько ситуационных моментов, когда мы болеем, когда мы сильно устали, когда пациент испытывает, точнее человек испытывает сильный стресс, или если мы выпьем алкоголь. Даже бокал вина, уже в эту ночь мы имеем право храпеть. Почему? Потому что мышцы расслабляются и возникает этот звук. Это нормально. Это нормальная ситуация. Если говорить про возраст, то не только пожилые люди храпят, и молодые храпят, и средняя возрастная группа. Все зависит от исходных и анатомических данных, и от наличия факторов риска. К факторам риска относятся курение, алкоголь, злоупотребление снотворными препаратами, ожирение, в целом лишний вес. Мужчины действительно чаще храпят и чаще обращаются с проблемой апноэ сна, но женщины тоже храпят. Я думаю, что, возможно, связано с тем, что у мужчин чаще присутствует сразу несколько факторов риска, и еще зависит от конституции человека. Храп, сам звук ни к чему не может привести, только к раздражению окружающих людей. Если у пациента есть апноэ во сне, и сначала легкой степени, средней, тяжелой, дальше это все может приводить к таким последствиям, как нарушение ритма сердца, инфаркты, инсульты и даже внезапная смерть во сне. Людей, которые обращают внимание на то, что у них храп, стало больше, и которые идут на диагностику, стало, безусловно, больше. То есть раньше храп воспринимался как нечто само собой разумеющееся. Храпит там наша бабушка или дедушка, и это как будто бы нормально, потому что человек взрослый, он храпит. Обычно считалось так. Сейчас большая часть людей уже начинает понимать, что это ненормально храпеть каждую ночь, что что-то не то. Что-то не то, это конкретно у пациента может быть, у человека может быть апноэ во сне. И стоит пройти диагностику, чтобы либо исключить, либо, наоборот, подтвердить этот диагноз и попытаться с ним побороться. Диагностика заключается в двух этапах. Первый этап – это сомнологическое исследование, например, компьютерная сомнография, которую мы проводим. Это может быть полисомнография, кардиореспираторный мониторинг, то есть то, что есть у врача или у клиники. И второй этап диагностики – это слип-эндоскопия, это исследование верхних дыхательных путей во время медикаментозного сна. Первый этап диагностики позволяет нам в целом поставить диагноз, есть апноэ, нет апноэ, в какой степени, не страдают ли фазы сна. Другие моменты, индекс десатурации, например, это насыщение крови кислородом, это очень важный показатель. И после того, как мы поставили диагноз, мы переходим ко второму этапу, к слип-эндоскопии, чтобы понять, за счет чего это происходит. Игнорировать первый этап в пользу второго нельзя, потому что второй этап – это все-таки субъективное исследование, очень много зависит от хирурга, от врача, который проводит исследование, и от анестезиолога, который погружает пациента в сон седативными препаратами. Действительно, очень часто лор-хирургию воспринимают в разрезе в контексте увулотомии, подрезания или даже полного отсечения несчастного язычка, но нет, это, как я говорю в своих лекциях, только верхушка айсберга того, что на самом деле мы должны сделать, чтобы пациент не храпел и чтобы у пациента не было апноэ сна, что более важно даже, чем сам звук храпа. Но, безусловно, есть когорта пациентов, у которых есть избыточная слизистая небного язычка, ее мы удаляем, и в каком-то небольшом проценте это работает. Но это маленький процент, очень ограниченное количество пациентов, которым действительно данная операция поможет. Нет, тоже не всегда. Чаще всего у пациента есть выбор, потому что СИПАП-терапия, использование маски, которая нагнетает воздух под давлением для расширения дыхательных путей, практически, при любой степени это работает 95%, даже 99% возможно. Но выбор есть всегда.
мы можем прибегнуть либо к ПАП-терапии, либо к внутриротовым устройствам, если к этому есть показания, либо к операциям. Операции тоже могут быть различные. Это может быть на нескольких уровнях, если проблема на разных уровнях. Это и коррекция носового дыхания, это коррекция тканей ротоглотки. Есть ортодонтические операции, которые выполняют челюстно-лицевые хирурги. И опять-таки к каждому из методов лечения должны быть определенные показания. И часто бывает, что после проведения слип-эндоскопии, что у пациента есть выбор: либо пойти на консервативное лечение, либо провести хирургию. И здесь главное понять, что какое-то лечение должно быть проведено. То есть просто так оставить пациента с апноэ сна мы не можем. Если пациент не готов к хирургии, ничего страшного, всегда есть СИПАП. Если, наоборот, он жестко против СИПАПа и нет каких-то других противопоказаний к операции, то мы можем провести хирургическое лечение и улучшить качество жизни. Есть пациенты, которые, наоборот, хотят вот раз отрезать и забыть. Есть, опять-таки, при правильном отборе такое действительно существует. Вот мы провели операцию и забыли про эту проблему. Но синдром обструктивного апноэ сна, точнее, даже сейчас мы говорим просто обструктивное апноэ сна, потому что это не синдром, а заболевание самостоятельное. Оно комплексное, очень много причин, и мы должны влиять на все, чтобы действительно его прям полностью побороть. Меня часто пациенты спрашивают: а можно вылечить апноэ сна? Я говорю, что можно, но это непросто, особенно когда есть несколько причин. А как правило, у пациентов с апноэ сна какой-то одной причины не бывает. Например, гипертрофированные миндалины третьей степени, которые целуются и перекрывают пространство. Действительно, если мы их удалим и других проблем нет, то мы поможем этому пациенту. Но очень часто бывают пациенты, как я их называю, всего по чуть-чуть. Немножко увеличены миндалины, немного увеличен язычок, провисают задние дужки, есть гипотония мягкого неба, немного искривлена перегородка, пациент любит курить сигареты, алкоголем, допустим, он не злоупотребляет. И вот мы должны вот это все привести в порядок. И эта история не легкая, то есть мы можем проводить двухэтапные операции, сначала корректировать полость носа, потом корректировать глотку, работать над образом жизни и по итогу получить тот результат, которого мы все так хотим. За последние пару десятилетий хирургия храпа, хирургия апноэ претерпела ряд изменений. Если раньше мы проводили иссечение большого массива мягких тканей ротоглотки, то сейчас мы переходим в работу с направлением мышц. То есть мы проводим реконструкцию глотки для того, чтобы расширить ее просвет. И используем для этого специальный шовный материал, нити с насечками, зазубренные нити, которые позволяют нам зафиксировать этот каркас новый в нужном нам положении. Такие операции достаточно эффективны. По данным литературы и по моим собственным данным, эффективность составляет около 70%. Это очень высокий процент в хирургии храпа. Безусловно, аппараты, СИПАП-аппараты, БИПАП-аппараты, они претерпели изменения в пользу более бесшумных, более компактных, удобных для перевозки с собой. Эффективность, принцип действия тот же, эффективность та же, добавили еще увлажнение воздуха для того, чтобы избежать сухости слизистой верхних дыхательных путей. Реабилитация, я всегда говорю пациентам, что 2 недели горло будет болеть, как при ангине, и причем болеть волнообразно. То есть сегодня может быть лучше, завтра чуть похуже, потом опять получше. На протяжении 2 недель. И на протяжении этих 2 недель пациенты принимают обезболивающие препараты либо внутрь, либо рассасывают в специальные постилки с анестетиком. Но в целом все достаточно переносимо. Какие есть ограничения? Около 3-4 недель не рекомендуется нагружать себя физической активностью. Стоит исключить горячее питание, напитки, перегревание, то есть поход в сауны, бани это лучше отложить, массажи тоже. И щадящее питание около 3 недель, каши, крем-супы, из приятного можно мороженое. Что еще запретить? Да, мороженое можно. А почему мороженое? Холод.
С любым храпом можно побороться. Сказать, что вылечить, и мы вас прооперируем, и вы никогда не будете храпеть, но это неправда. Потому что мы все живые люди. Конечно, если полностью отсечь мягкое небо, то да, человек не будет храпеть, но вот там появятся другие проблемы пострашнее, чем храп. Скорее, после операции храп станет тише, реже, то есть уже не будет беспокоить окружающих. То есть он может в каких-то ситуациях возникать. То есть если вас прооперировали и храп в какой-то степени присутствует, это абсолютно нормально. Но вот с апноэ тоже есть моменты. То есть мы здесь ориентируемся не на индекс апноэ, гипопноэ, когда оперируем, не на один индекс, точнее, а на ряд параметров, потому что апноэ во сне, оно влияет на все наши органы и системы, и мы оцениваем все наши органы и системы, общее влияние нашей операции на качество жизни, качество сна пациента. Это не один какой-то параметр. У нас, ну, это сейчас, наверное, информация больше для врачей. Раньше мы опирались на критерии Шера, это критерии 96 года, они включали в себя только один индекс апноэ-гипопноэ. Сейчас мы опираемся на систему Sleep-Call, которая включает в себя большое количество параметров, и индекс массы тела, и среднее артериальное давление, и психомоторные реакции, и, безусловно, индекс апноэ-гипопноэ, и индекс десатурации.